на Mazda 3. Снимаем амортизатор. Вот так вот все сгнивает, отрывает. И только при помощи болгарки и какой-то матери это все достается. Вот так вот отрывает тушки. Должна быть вот такая чашечка. Есть они такие у нас в наличии. А вот так вот отрывает. Потому что амортизатор замерзает, заклинивает, и все это отрывается. Вот такая эмульсия там внутри. Ну да, это даже, наверное, не масло, это вода. Отпускаем. Вот она сама выходит. Если не выходит, то уже не работает. Вот идет уже сборочка. Амортизатор поставим. Вот такой замечательный Фавтокика. Мы не только предлагаем запчасти проверенного качества, отслеживаем их состояние. Два новых амортизатора на Mazda 3. И задняя подвесочка опять готова работать в сибирских условиях.